Что у тебя, Фишермен? У меня ничего, но у тебя что, Вектор Про? А я вчера видел какого-то Стива. Стива? Какого еще Стива? Кстати, как тебе мой наряд? Видишь? Нормальный Это наряд. я, короче, на море хочу ехать. Кстати, мы будем работать на море и всякое. Отрабатывать твой кредит за этот дом. Наш кредит. Почему-то наш. Я здесь живу. За один день стак алмазных блоков. Представляешь? Стак Ага, я понял. И что будем делать сейчас? Не знаю. Ну... Стоп. Мне кажется, кто-то звонит. Я сейчас приду. Алло. Да, здравствуйте, Алекс. Что вы говорите, не сможете прийти? Ладно. А куда нам идти? У нас машина приехала. А, хорошо. Сейчас я передам Вектору Про. Вектор Про, ты где? Друг мой, ты где делся? Вектор Про. Алло. Ты у бассейна? Я рассматриваю территорию. Последний раз, что ли? Ну, просто. А, ты... Я слышу, что ты там говоришь, что за нами какая-то машина должна Да, приехать. Алекс не смогла приехать. Ну, пошли пока что, будем ждать машину. О, стоп, сначала нужно вещи собрать. У меня уже все есть. А у меня вроде тоже есть. Я вчера еще собрался, потому что я должен был на море ехать. Но кто-то же меня... Я пока что поищу наиближшую машину. О, здесь кафе. Я думал, нам письмо пришло. Что за фигня? Что это за кафе? Какая-то вода здесь течет. Ты где вообще? Я не знаю. Лучше не ходи там нигде, а то у нас еще штраф, что мы будем делать. Ладно, Вектор Про. Я, наверное, пойду. Буду ждать машину. А я ловлю наиближайшую машину. Нам ведь сказали, что до нас приедет... Блин, еще дождь пошел. Что-то нам сегодня не везет. И солнца уже не видно. Ладно, я пошел в дом. А, вот же эта машина, она уже приехала. Да, где? Вот здесь, вот видишь, машина. Ну, конечно, она полицейская, я не знаю, почему полицейская. Ну ладно, короче. Может, это не та машина? Нет, это как раз таки та. Что я пропустил? Жители. Привет, Вектор Про, доброе утро. Привет, доброе утро. Ты уже кушать собираешься? Да, я собираюсь кушать. Кстати, что мы здесь делаем? Это корабль этот наш, да? Походу, да. Я что-то вообще все забыл. Я вчера башку О, нигде привет, не ударился. Вроде бы нет, я не знаю. Доброе утро, житель. О, малый житель. А, скелет! Скелет! Что? Что, здесь был скелет, я только что вывел. Я понял, почему здесь... Здесь гнилая плоть только что валялась. Я понял теперь, почему нам говорили, чтобы мы здесь поосторожнее были. Паук. Ку-ку, паук. Нет, только не на меня. Ага, я тебя убил все равно. Я, наверное, себе возьму стак яблок. Ладно, у меня есть один лук и одна стрела. Это из-за этого скелета. Попугай. Попугай в туалете. Да, попугай реально в туалете застрял. Какой прикольный попугай. Может, у нас есть что-то ему дать покушать? Какой красивенький. Ему надо семечки. Сейчас поищем. Может, здесь где-то есть что-то? А нет, это столовка. Что-то есть здесь? Семечки нету. Нет здесь семечек. Жаль. Да. Ну ладно. Может, мне его пристрелить? Чтобы Зачем? он не мучился из голода. Он еще и в туалете в мужском. Да. Эх, посмотри, что я нашел.
здесь, короче, в шафе. В своей комнате там. Я здесь нашел паутину только что. Да, я паука одного там прибил. Прибил. Да. Убил ты его, да? Я пока что поплаваю здесь, в океане. Это океан. Наверное. Будь осторожен, здесь может быть топленники. Да кто это? Это редкие мобы. Ваня. Да, я знаю. Они не редкие, они просто под Они водой. на дне океана. Да. Это типа умершие люди или стивы какие-то там. Ну, короче, эти игроки умершие здесь, утонувшие. Когда здесь кто-то тонет, тогда появляются втопленники. Здесь очень, кстати, глубоко. Я вообще уже на дне. Это ты? Да. Это ты мне А посмотри, там что-то не погрузилось, что ли? Что это такое? Где? Погнали за мной. Где там ничего не прогрузилось? Вот здесь вот. Погоди, что мы так далеко от корабля? Мы можем потеряться. Вектор Про. Что? Посмотри, здесь ничего не грузится. Это, походу, конец мира. А нет, это не конец. Это не конец мира. Это просто не прогрузилось. Давай, кто первый. Видишь, здесь я могу Давай, кто нажимать. первый до корабля. Ой, я хочу кушать. Ого, я на дне плаваю. Посмотри на меня. Берись вверх, посмотри, где там я плыву. Ха-ха, ты так далеко. Блин, я голоден, я пойду сейчас. У меня есть яблоко, могу тебе дать. Да нет, я пойду лучше тортика покушаю. Почему я не могу тортик кушать? Значит, ты, может, не хочешь кушать? Ну ладно. Говорят, что здесь на первом поверхе есть бассейн. Бассейн? Я здесь вижу только кухню. Может, на последнем этаже? На последнем я говорю. Вот здесь, да, здесь Да, есть бассейн. 4-й. Здесь кафе-бассейн, вот О. очень круто. Да, здесь. Фу, я плаваю. Почему у тебя только... А, все. Только ноги были только что видно. Ты так смешно выглядишь. Кто бы говорил? Ладно, может, слушай, если сегодня такой хороший день, может, я пойду по выпилку? Ну, нам вроде говорили, чтобы мы не пили на работе. Ну, сегодня такой... Да нет, прикольный день. говорят, что мобы в ночь нападают, поэтому не надо быть пьяными, а то у нас еще реально может напасть, и мы будем Да пьяными. ну что ты выдумываешь? Нет, ну Ты что, один реально день... поверил в Не, слова один- Стива? Он просто... Один Я день... думаю, что он просто сам хотел на эту вакансию. Один день подождем, и, короче, когда он пройдет, Он, наверное, просто сам хотел эту вакансию вот себе когда он заказать. пройдет, нам дадут стак Житель, прости, но это моя комната. алмазных один день пройдет, нам Житель. дадут стаки алмазных блоков, и тогда вообще все будет идеально. Как тебе идея? Один день нужно хотя бы подождать и посмотреть, как это все будет. Не знаю, мне как-то скучно. В моей комнате постоянно жители. Идите отсюда. Им, наверное, понравилась твоя комната. Еще один зашел, надеюсь. А, кстати, говорили еще, что обязательно сразу же нужно одевать форму. Да? Ну-ка, посмотрю, что там. У меня это самая, как она, салатовая форма здесь. Зеленая, ты хотел сказать. Нет, это как раз таки салатовый цвет. Бирюзовая. У тебя какая? У меня синяя. Ну как я тебе? А я как? А что это у тебя за звездочки? Ничего. Стоп, ты что, выпил? Нет. Зачем ты выпил? Я ничего не делал. Ты ничего не докажешь. Нет. Ну больно же. Вектор. Ты в женский Ой, я сейчас умру из-за тебя. Ай, ты зачем в комнату этого мирного жителя зашел? Я просто хочу посмотреть, что у него... Ого, сколько у него всякого добра. Уйди отсюда. Я в туалет хочу.
А там типа туалет, да? Да. Эй, ты Не- что делаешь? А если на нас реально кто-то нападет, то как мы будем защищаться, У а? меня есть лук, одна стрела. Ай. Ну хватит меня убивать, но ты сейчас реально меня убьешь. А, кстати, возрождаться можно здесь только 3 раза. Вот, тебе уже выпивка прошла, ты уже не пьян. Кстати. Ну, если ты не пьян, то тогда пока. Так, я пойду посмотрю, что там у нас делается. Вот. И эту ночь буду дежурить я. Если будет, кстати, если куча зомби будет, то тогда я тебе сразу скажу. О, у нас дождь начался. Да уж. Когда уже ночь будет? Как ты думаешь, когда уже будет ночь и когда уже эти самые монстры будут нападать? Или никаких монстров вообще нет? Что? Что ты Когда там уже говоришь? всякие монстры будут нападать или в ночь хотя бы, когда уже будет? Не знаю, когда будет ночь. Мне как-то неинтересно. Ладно, сейчас я... Не надо в меня стрелять, пожалуйста. Руки вверх. Зачем? Руки вверх, кому сказал. Я не могу, это ведь Майнкрафт. Руки вверх, кому сказал. Вектор Про, уже, кстати, ночь, иди на улицу. О, на меня скелет напал. Вот так вот, получай, ха-ха. Скелет? Да, Да, серьезно? А я пока поужинаю. я его убил, У меня расстрелял. жестки не возродились. Кстати, дождь до сих пор идет уже целый день. Да, серьезно? Как-то мне хорошо. Умри, паук. Есть, он все-таки умер, фух. Я уже думал, что он на меня нападет. Что на тебя нападет? А говорили, что здесь какие-то зомбаки могут нападать и так далее. Зомбаки? Серьезно? Ну, никакого-то, ни одного еще зомбака я не видел. Серьезно? Точно? Ну да, здесь же реально зомбаки должны были нападать. И что-то я ни одного не видел. Я пойду прочищу сейчас самый нижний этаж. Да. А ты пока что прочищай самый верхний, если что. Так, что здесь у нас? Бассейн, душ. В душе никакого зомби нет? Походу нет. А в бассейне утопленника нету? Походу нет. Посмотри еще раз, может они под водой. Нету там. Я Посмотри внимательно. я Я знаю, пойду- когда-то ты смотрел на зомбаков, а оказалось, что их там целые куча. Ты говорил, нету там зомбаков, нет. А, кстати, я кушать сильно хочу, наверное, уже. Целый день ничего не ел. Бедняжка. А я не хочу. Да, я хочу кушать. Я уже целый торт съел. Ты реально хочешь кушать? Да, Я ну, сегодня уже кушал, кстати. на первом поверхе никого нет. Поэтому я пошел на палубу. Погоди секундочку. Я Сейчас пока я что... уйду с палубы. Хорошо, хорошо. Просто у меня тут маленькая... Зомби! А ну отстань от жителя. Здесь есть зомби? Да, я, походу, плохо проверил. Он на меня нападет сейчас. О, молодец. Сейчас я спустюсь на свой этаж, возьму себе какие-то... Он хотел маленького мальчика убить. Не убить, а заразить, кстати. Ну да. Они не убивают. они Еще зомби. О, блин, их так много. Эх. Вот почему я тебе говорю, что нельзя пить. Почему? Я не пил. А ну-ка, зомби, идите сюда. Да, идите. Сейчас. Что мне еще такое нужно? Кстати, ты не знаешь, где жители находятся? Жители? Может, Да, они спрятались, типа? А где? Сейчас я... Зомби, ку-ку. А почему на первом этаже, кстати, никакого зомбика нет? Кстати. Я выпью все-таки одну очень классную, А, меня сейчас зомби скинет. очень мощный коньяк, очень помогает.
О, блин. О, блин, здесь вообще у меня апокалипсис уже. Опять скелет. На. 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 Капец, в моей комнате... Нет, они уже заразили жителей. Ай, ай, ай. Я уже атакует, блин. Фишермен, спаси меня, пожалуйста. Да. Наши этаже тоже уже... Нет. Он меня заметил, я хотел просто дверь закрыть. Ты что? Меня убили. И здесь в моей комнате зомби. На. Кулаком я с ним сейчас расправлюсь. Так. Фу. Не буду вам мешать. Так, я только что видишь зараженного зомби-жителя. Я тоже видел в моей комнате. Вот он, еще один. Где, что? Я пойду с ними сражаться. Вперед. Раз. Самое странное то, что я их иногда спалню. Ты где? Я напал. Там- Эндермен. Эндермен? Он воды боится. Он все равно сейчас умрет. Зомби твои двери ломает, но я не буду ему мешать. Что? Пойду в свою комнату. Эндермен, наверное, умер. Уже умер? Где Энтерпер? Не всегда он не выпадает. Ой. Это что, уже утро? Это была самая жаркая ночь в моей жизни. Ну да, но где-то еще могут быть Я зомби. пошел в туалет. А кстати, здесь кто-то жил. На 13-й комнате. Его, наверное, уже заразили. Житель, привет! Ух, я нашел жителя в 14-й комнате. 15-й. Еще есть живые жители? В туалете нету жителя. Ну, да. Это понятно. Есть житель где-то я еще три жителя увидел. Еще 3 жителя есть. Я видел там где-то внизу тоже жителя одного убрали. Наверное, в Пошли этом. проверим, может, еще на нижнем палубе. На самом нижнем вряд ли. Все здесь уничтожили. Здесь Вау, тут здесь так много гнилой плоти на 23-й комнате. Там жителя убили, кстати. Да, одного. Я на 2-м этаже. Сверху. я понял. Не 23, там 2-3 комнаты, да? Мне 23. 2.3. Мне там 23 Ты написано. издеваешься? Может, я плохо помню? Да, ты плохо помнишь. Кстати, Посмотрю. Кстати, скоро сюда, если умрут все жители, прилетит Эрфит, Гаст и много еще. Я упал. Я упал в душ. Ты живой? Да. Кстати, в мужскую. Я упал в мужской туалет. Не так плохо, да? Ну хорошо, что хотя бы. Стоп, что здесь написано? Women's Не Disabled. читай по-английски. Ты все равно не умеешь. Это ты не умеешь. Спроси у меня что-то. Как на английский будет, я знаю, что я могу. Вон там вот остров. А ты знаешь, как это будет? Нет. Ну, это что ты... Я дальше не знаю. Проехали. Вот, всего осталось только 3 жителя живых. Жители, живите, иначе, если... Если вы умрете, нас уволят с работы. Слушай, а какой нам груз говорили? Фух, я только что был таким голоден, я... портал... А, кстати, этот груз... А я уже съел тортик. Кстати, здесь день идет теперь, если... нет, 4 жителя живых. Зомби, вижу зомби. Он на воде. Где? Не убивай его, где он? Далеко. Сюда. Проехали. Ты где? Я на верхнем палубе. Боже, где зомби? Ты за мной.
Ты протеозами, то давай я его сейчас убью. Там я вижу скелета. И остров. Вау, на острове вообще куча мобов. О, боже мой. Капец. Может, давай тут не будем плести, а то они нас хавают. Там один зараженный житель. Давай их всех поубиваем. Ты на скелетов, я на зараженных. А! Какой эндерман? А ну иди сюда, ха-ха. Ха-ха-ха, эндермен такой лошара. Да, я убил эндермена. Спаси меня. Есть, я был. А, Сори. сзади еще там есть скелеты. Ты нападай на этих скелетов, а я нападу на того, что на острове. Эти меня поубивают. Они вообще со мной не дружат. Давай на них нападем. Ой, эти себе моби нормально живут. Видите, монстры сколько мобов были. Им нифига. И какого острова еще скелеты 2? У меня осталась только одна жизнь. Я ухожу с этого. Стоп, а я не знаю, кстати, сколько у меня осталось. Ты столько раз уже. Ты уже 2. А я 1. Нет. Нет, я 1. А! А уже 2. У меня 3 хп осталось, наверное. Короче. Я бухать. Бухать? Когда меня чуть не убили, и ты уже раз умер? Бухать? Реально? Сил сражаться с этим миром. Нет! Я тоже раз уже умер. Кстати, если все наши жители умрут, тогда нам дается еще по 3 раза возобновить. Ну, то есть, да. То есть за один день плюс 1 жестка. Так что у нас еще... Так что нам еще по 2 раза. Что такое? Не спрашивай. Ты что, перепил водки? Ты что, спирт выпил? Али воду из туалета? А вот, кстати, бутылка из твоей воды. Ладно, я опять одену свой костюм. Вот. Я надеюсь, когда ты сам умираешь от спьянения, это не все. Это все в счет. Так что в тебя Это одно. ведь не сплек. Так что не надо ничего. Ну, стежешь, говори. Кстати, только что умерло еще 2 жителя. Они в воде задохнулись. Теперь у нас есть еще топливо. Да. И другие вторые жители, другие 2 жителя, либо где-то прятаются, либо они тоже умерли. Но я надеюсь, что они не умерли. Ты где, Вектор? Я иду возобновлять тот остров. У меня супер стрелы есть. Да, они убивают скелетов с одного удара. Может, ты меня подождешь? Нет, я иду спасать. Там только 2 скелета, нужно уничтожить, конечно. Там у них Я буду зачаренный... на тебя смотреть. Потому что если я еще один раз умру, я умру окончательно. Да, тебе нужно еще 1 день прожить, и тогда у тебя будет еще плюс 1, это самое. Ты где? Я тебя не вижу. Я под водой. На! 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 Их спасает только вода. Ой, секунду. У меня еще есть тотем бессмертия, который мне поможет выжить. И этот скелет тупой вообще живучий. Я упал в воду. Сдохни. Это ты мне? Нет, это я скелету. Не вообще живучий, помоги мне, фишермен, пожалуйста. Не могу, я тону. Что это за попугай? Почему он на меня плавать? Почему они не убирают? Он действует не на небо. А, блин.
блин, это же стрела им на добро действует, блин. Я, короче, понял, в чем была проблема. Те Хочешь стрелы реальный были им на прикол? пользу. Ну, Хочешь реальный прикол? Короче, я видел на палубе попугая. все, я убил. Я рад за тебя. Я увидел на палубе попугая. И, короче, той попугай что-то упал в воду. Я решил его спасти. И я, короче, ныряю в воду. Сам чуть не утонул. А он себе спокойно. Кстати, ты уже прожил один день. Тебя еще раз можно умереть. Теперь он мне на плече. А я тону. Серьезно? Ух, только что вынырнул. Да. Не нужно, не нужно. О, фу.